Давайте непосредственно э, поговорим о, об оружии, которое на сегодняшний момент является самым распространенным в войсках. Как вы видите, здесь лежит автомат Калашникова. Это то, о чем мы непосредственно будем сегодня разговаривать. В силу сложившихся традиций автомат Калашникова, как, как доставшийся в нам наследство от СССР, является основным оружием, которое стоит на вооружении как в Министерстве обороны, так и в различных правоохранительных подразделениях. Просто есть его небольшие модификации. Здесь мы имеем автомат Калашникова как калибр 7,62. Это АК-47 так называемый. В войсках наиболее, на сегодняшний момент наиболее АК-74. Это автоматы калибра 5,45, которые, которые были поставлены на вооружение в Советской армии в 1974 году, собственно, ряд, откуда и называется АК-74, да. Но конструктивно, практически, они ничем не отличаются. Там только есть, грубо говоря, небольшие косметические изменения. И поэтому, когда мы сегодня будем с вами заниматься с автоматом Калашникова в, в варианте АК-47. Все те же манипуляции, что мы будем делать с ним, они точно так же работают и с автоматом Калашникова АК-74. Какое сброю еще используется в нашей армии? В армии из ручного огнестрельного оружия, мы будем говорить, скажем так, автоматического ручного огнестрельного оружия, мы на сегодняшний момент, если мы вообще все, все, все ручное огнестрельное оружие проклассифицируем, скажем так, которым вынуждены пользоваться солдаты во время боевых действий, либо которым они пользуются во время ведения боевых действий, да, то мы будем можем разделить несколько классов. Первое – это короткосвольное оружие, это пистолеты. Пистолеты в основном стоят на вооружении офицерского состава, либо различных подразделений, которые выполняют те или иные задачи, которые не связаны с постоянным применением длинноствольного оружия, и им не нужна такая постоянная мощь. Но в зоне боевых действий в основном там, конечно, даже офицеры, либо сотрудники подразделений, которые там работают, отдельных подразделений, они вооружены в том числе как пистолетами, так и автоматами. Пистолет считается, как есть такая поговорка, да, что пистолет хорош только для того, чтобы, что его можно иметь здесь и сейчас. И еще одна поговорка гласит так, что пистолет нужен только для того, чтобы добраться до автомата понятно, да? Почему? Потому что э, в любом случае короткоствольное э, огнестрельное оружие, независимо от того, будь то пистолет Макарок или, а, или, автоматический пистолет Стечкина, который на сегодняшний момент распространены э, в войсках и стоят на вооружении тех или иных подразделений, э, они я, как бы обладают достаточно малой огневой мощью. Яка сброя долгоствольно используется. Длинноствольное оружие, это вот как раз и есть, это автомат Калашникова и все модификации, которые там есть. Э, в настоящий момент э, в зоне АТО э, используется как автоматы калашнего калибра 5.45. Это основное и подавляющее большинство, которое стоит там. Они стоят на вооружении подразделений Министерства обороны, они стоят на вооружении подразделений Национальной гвардии и других подразделений, которые там есть. Но в том числе некоторые подразделения, у которых есть такая возможность, а такое случается для более высококвалифицированных, высокоподготовленных и специализированных подразделений, они иногда применяют автоматы калибра 7.62 на 39. Но я так разумею, не только автоматы же вы Для боевых действий в основном используют пистолеты это для для самозащиты либо для офицерского состава для, либо для выполнения каких-то специальных функций либо автоматическое оружие почему потому что оно более эффективна и обладает соответствующей огневой мощью все что выше это уже идет специализированное оружие мы с вами можем говорить о снайперских винтовках да но эти винтовки они в основном не призначены, конечно для для самозащиты и для активного ведения боевых действий они предназначены для выполнения каких-то специальных задач специально обученными специалистами скажем так да Ну, я правильно розумію, якщо я йду добровольцем, то найбільша вірогідність того, що мені дадуть пістолет і автомат Калашникова, так? Якщо ви йдете добровольцем, то автомат Калашникова вам 100% дадуть. Тому що, як ми говорили раніше, пістолет є зброєю офіцерів, він є зброєю самозахисту, або він стоїть на вооруженні віддільних спеціальних підрозділів, які в цьому нуждаються. В подавляющем большинстве сотрудники и военнослужащие в зоне ведения боевых действий, конечно, вооружены автоматом, потому что это наиболее эффективное оружие как для самозащиты, так и для ведения боевых действий. Это сто процентов вы с ним будете иметь дело. И на сегодняшний момент автомат Калашников он на сто процентов удовлетворяет вот тем функциям, с которыми сталкиваются ребята, которые находятся в зоне проведения антитеррористической операции. Давайте немножко коснемся характеристик автомата Калашникова, для того, чтобы мы понимали то, с чем мы обращаемся. Да? Основной характеристикой является вес автомата. Вес автомата, как мы уже сказали, в зависимости от различных модификаций, которые применяются, он колеблется от 3,5 до 4,5 килограммов в неснаряженном состоянии. Если мы сюда добавляем еще снаряженный магазин, то его вес может увеличиваться вплоть до 500-700 грамм, в зависимости от типа боеприпасов, которые мы используем. Длина автомата, опять же, в зависимости от различных модификаций, она может варьироваться от, скажем так, 65 сантиметров до 90 сантиметров. В силу того, что автомат Калашникова разрабатывался еще в далеких 50-х годах, как бы он на сегодняшний момент, будем говорить откровенно, немножко не соответствует тем требованиям и реалиям, которыми сталкиваются ребята при ведении современного боя. Почему? Потому что мы, к сожалению, не можем установить на него достаточно большое количество аксессуаров которые требуются и вынуждены уже здесь играться по этому поводу. Но тем не менее он остается нормальной надежной лошадкой, которая в принципе не подведет в нужную минуту. И на сегодняшний момент по различным источникам уже выпущено более чем 100 миллионов вариантов автомата-калашников по всему миру. И эта цифра продолжает расти, и она может быть даже не окончательная, скажем так. Дальность эффективного огня – тоже одна из основных характеристик, которой мы должны коснуться. Это, скажем так, ну, порядка, может быть, до 300 метров. Здесь достаточно много скептиков может мне сказать, что прицельная дальность автомата является 1000 метров, то есть 1 километр. Это то, что мы можем видеть здесь на прицельной планке. Я абсолютно не буду спорить с этим, но если мы будем говорить об эффективной дальности ведения огня, то... Скажем так, ну объективно из него можно попасть при э, хорошей пристрелке, если стрелок обладает достаточными навыками и окружающая ситуация способствует этому, окружающая обстановка способствует этому, то, э, скажем так, максимум ну, 300-350 метров можно попасть из него. Э, можно попасть и дальше. Я не говорю о том, что нет случаев чтобы, как бы поражения цели на более больших дистанциях, но как бы это уже будет требовать достаточно больших усилий. В принципе, мы уже обговорили всю основную информацию касательно теории по обращению с автоматом Калашникова, и после этого мы можем перейти уже к непосредственно к середине. То есть мы сейчас идем в тир? Да, мы идем в тир. Давайте коснемся немножко вариантов доработки оружия. Почему? Потому что мы уже говорили с вами, что действительно автомат Калашникова был сделан и сконструирован, принципиально сконструирован в середине 50-х годов прошлого века. И с того времени уже достаточно сильно изменились требования к тактике и техническому оснащению, тактические требования, так и техническое оснащение оружия. Да? И, соответственно, с этим те или иные доработки не позволяют стрелку гораздо более эффективно использовать оружие. И, соответственно, в бою это может повлиять на то, что как бы, это разница, это может быть разница между жизнью и смертью. А мы здесь можем посмотреть, что это э, практически голый образец, это то, как он выходит в завод, это то, как они, так, то, как, как то оружие, которое ребята получают в войсках э, и непосредственно с чем они там э, воюют. Э, предохранитель здесь снимается достаточно, э, скажем так, ну неудобно, э, потому что для, для снятия оружия с предохранителя здесь необходимо снять руку с пистолетной рукоятки э, в, в одном варианте и сместить его вниз, да? Либо сделать это все левой рукой. Но все это, скажем, недостаточно удобно. Значит, на доработанном оружии мы можем посмотреть, как это происходит Скажем так, это в основе, это практически тот же самый автомат Калашникова, только не пухайтесь, то что он так очень сильно видоизмененно выглядит. Mm -hmm. да. Но вы можете посмотреть, как здесь я снимаю с предохранителя оружия. Да? Mm -hmm. То есть рука у меня лежит на пистолетной рукоятке. И в случае необходимости для того, чтобы снять оружие с предохранителя, мне необходимо сделать только маленькое действие опустить переводчик огня предохранитель вниз и я уже непосредственно могу вести огонь. Поверьте, это очень сильно сказывается на качестве и на скорости произведения выстрела. Далее мы можем коснуться здесь также различных доработок касательно как бы управления оружием. Это приклады. Как мы с вами говорили, уже подавляющее большинство оружия, которое на сегодняшний момент находится на вооружении в Министерстве обороны и в других подразделениях, это оружие калибра 5.45. Это оружие АК-74. Здесь мы видим вариант АК-74. Это многим, я думаю, знакомый автомат Калашникова укороченный, АКСУ так называемый, с которым, возможно, увидели сотрудников милиции, либо где-то еще сотрудники ГАИ с ним стоят на постах. Понятно, что в зоне ведения боевых действий такое оружие, оно, в принципе, достаточно мало встречается. Либо на вооружении стоит подразделение специального назначения, либо на вооружении специальных войск, там, где это необходимо. А так, вообще, это тот же самый практический автомат Калашникова 74. Здесь я просто, чтобы я бы хотел, чтобы вы обратили внимание на ту Доработку, которая здесь есть. Вот мы видим здесь треугольный рамочный приклад, тот, о котором мы с вами говорили, да, который складывается. Вот он нажимается нажимается кнопка, и в транспортном положении он складывается. Когда необходимо вести огонь, он достаточно быстро приводится в развернутое положение. Предохранитель здесь точно так же самое вы видите. Да? Доработан, да, доработан. И если у вас уже патрон в патронник дослан, то для того, чтобы произвести выстрел, необходимо просто сделать вот такое небольшое короткое движение, и я уже могу вести огонь. Более того, если мне необходимо достать патрон в патронник, здесь на этом образце сделаны тоже небольшие усовершенствования. Вы видите, если здесь вот мы можем посмотреть стандартный рычаг заряжания, да, Здесь вы видите увеличенный рычаг заряжания. Да? Зачем это сделано? Это сделано для того, чтобы лучше в стрессовой ситуации его было удобнее захватить. Да для того чтобы э, произвести выстрел э, и, соответственно, как бы он не так сильно бьет по руке, если, скажем, рука стрелка не защищена, не находятся перчатки, то вот у э, вот такой э, увелич, улучшенный рычаг он гораздо более, ну, так, скажем так, приспособлен, рамп, да. Ну, немножко, мы, конечно, не говорим о каких-то серьезных травмах, но все-таки э, в этом есть определенные mm -hmm. нюансы, да. И желательно, как бы его поставить. Э, более того. Прицельные приспособления, которые стоят, опять же, на стандартном оружии. Это касается, в принципе, не только автомата Калашникова, это касается подавляющего большинства современных автоматов, либо нарезных карабинов, которые стоят на вооружении стран мира. В, в стандартных вариантах вы можете видеть только открытые прицелы. Что такое открытый прицел? Открытый прицел, либо механический прицел. Это у нас есть целик, у нас есть мушка. Мы совмещаем мушку в прорези целика и, соответственно, как бы ведем огонь по выбранной цели. Как бы это нормальная приемлемая схема, которая имеет право на жизнь, вопросов нет. Для подавляющего большинства стрелков она целесообразна, она работает. Но, как только мы сталкиваемся с условиями низкой видимости, с нестандартными положениями для стрельбы, которые достаточно часто случаются, нам уже достаточно проблематично будет совместить мушку в целики. И поэтому... Для того, чтобы, скажем так, убрать вот этот недостаток, существует следующее поколение прицелов, которые получили достаточно большое распространение в мире. Это так называемые коллиматорные прицелы, которые вы можете видеть вот здесь, на этом оружии. Что это такое коллиматорный прицел? Это техническое устройство электронное устройство, скажем так, да, в которой в зависимости от той технологии, которая применяется, внутри стоит либо светодиод, который светит, либо лазер, который пускает точку на определенную линзу. На линзе мы видим точку, либо какой-то другой рисунок, по которому мы целимся прицельную марку. И, соответственно, там, где мы видим эту прицельную марку, туда мы и попадаем. В чем основное достоинство? Прицельная марка, она имеет какой-то свой цвет, да, она либо э, красная, либо зеленая, либо еще какая-то зависимости от типа прицела. И э, когда мы наводим ее на цель, то мы четко ее видим, несмотря на то, что ночь, несмотря на то, что э, какие-то другие, может быть, условия ведения огня, низкая освещенность, э, мы четко видим эту точку и, соответственно, как бы мы точно понимаем, куда мы попадем. Саш, а я правильно разумею, что когда ты приходишь э, в армию, тебе дают вот такой автомат, ты с ним учись стрелять и пристреливаются и возможного все ты тебе по сути немає. Э, однозначно э, как бы вынужден согласиться с этим да? вынужден согласиться э, почему потому что ну техническое оснащение нашей армии оно оставляет желать лучшего да мы воюем с автоматом который действительно хорошо себе зарекомендовал э, в, как бы для ведения боевых действий для, является одним из самых признаваемых образцов стрелкового оружия на сегодняшний момент в мире но как бы он, к сожалению, отстает от времени. Давайте поговорим немножко о том, как разбирается автомат Калашникова. У меня была подготовка, но, честно, автомат мы не разбирали. Да, вот я коснулся возраста, потому что mm -hmm. на, скажем, те классы, которые уже учились там на 3-4-5 лет младше, чем я, то уже на тот момент оружия не было, даже учебного не было оружия в школах, и, соответственно, уже такого внимания не уделялось. Сейчас очень много, как бы, идет информация о том, что да, нужно возродить, да, нужно улучшать боеспособ... обороноспособность страны, и я думаю, что... Вот э, если мы сейчас коснемся немножко разборки оружия, просто mm -hmm. э, с, расскажем, то это будет хорошо. Почему? Потому что люди э, поймут, что на самом деле это не такая же большая проблема, это можно легко выучить. Значит, э, прежде чем разбирать оружие, нам необходимо его разрядить, проверить на то, что разряжено оно или нет. Э, делаем это в безопасном направлении, где однозначно, э, если вдруг произойдет случайный выстрел, э, никаких проблем не будет. Да? Мы отсоединяем магазин, снимаем с предохранителя. Отводим затвор в крайнее заднее положение, смотрим в патронник, смотрим в патронник, да, магазин отсоединен, убеждаемся еще раз, отпускаем э, затвор, делаем э, холостой спуск. Mm -hmm. Понятно, оружие сейчас полностью разряжено. Теперь приходим, э, переступаем к его неполной разборке. Э, значит, э, при неполной разборке мы снимаем крышку ствольной коробки. Вот она выглядит. И здесь мы видим возвратную пружину, которая упирается в затворную раму. Вот мы сейчас отводим затворную раму назад. Mm -hmm. Затворная рама является э, несущим узлом для затвора, самого затвора. Вот мы оценили затвор. В принципе, это есть неполная разборка оружия. Mm -hmm. То есть э, это одно из тех достоинств автомата Калашникова, которое э, ставится всем в пример, что для того, чтобы его разобрать, почистить. Не надо следовать большим как бы каким-то указаниям или инструкциям. То есть, вот буквально четыре элемента, мы уже имеем полный доступ до э, всех там... Да, до, до всех узлов, тогда. которые необходимо обслужить, посмотреть, почистить и после этого собрать его, и оно будет также исправно работать и служить mm -hmm. вам, да. Внутри мы можем видеть ударно-спусковой механизм. Здесь у нас находится спусковой крючок. Хотел бы отдельно э, уделить этому внимание. Почему? Потому что э, население, взросшее на боевиках, к сожалению, курок, оперирует да, да. немножко не теми терминами, которые, скажем так, нужны и должны быть. Э, вот это является спусковым крючком, а не курком, как часто именуемым, да, или путаем. Э, курок находится на самом деле вот он здесь. Э, далее у нас здесь, мы видите, на, вы видите, направляющие затворные рамы, да? Вот они находятся справа и слева, да? Э, вот здесь вы видите... Отражатель, который выбрасывает, собственно говоря, после стрельбы. Вы можете наблюдать, как гильза вылетает отсюда. Mm -hmm. И когда затвор уходит назад, то он как раз отстрелянную гильзу и, как бы, извлекает из затвора. И направляет ее вправо, выбрасывает ее вправо. И здесь мы можем видеть патронник. Это непосредственно где находится mm -hmm. патрон и происходит выстрел. Далее у нас идет здесь ствол. ствол газоотводная трубка. Вот она газотводная камера. Mm -hmm. И здесь у нас, как бы, из внешних узлов мы можем видеть цевье, за которое мы собственно удерживаем оружие, да, и пистолетная рукоятка. Mm -hmm. Давайте непосредственно соберем оружие, да? Mm -hmm. Значит, как я уже говорил, вам yeah. собираем. Тут я пометаю затворную раму и затвор вставляем поршень назовой поршень uh -huh. вовнутрь и здесь нам необходимо попасть в пазы вот здесь видите вот в эти пазы uh -huh. нам так. необходимо попасть затвором вот все затвор зашел видите он нормально ходит да после этого мы вставляем возвратную пружину которая опять же должна войти вот в пазы видите uh -huh. здесь uh -huh. свои пазы вот они да вставляем пазы и после этого мы закрываем крышку вставляем крышку в направляющую mm -hmm. вот здесь паз тоже и сверху мы ее просто захлопываем она входит в паз здесь входит в паз здесь фиксируется mm -hmm. э, возвратное пружиной направляющая возвратное пружин после этого мы смотрим все нормально делаем полосой спуск ставим на предохранитель mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. ну так Понятно, на выгляд просто да ну хорошо теперь если это, если это достаточно легко и просто, то я, я хотел бы посмотреть. Да. Теперь я мою разобраться, да? Да. Я с вывести да. пружину, правильно? Напоминаю, что перед тем, как разбирать оружие, Разбирайте мы должны проверить пружину, его да. на то, чтобы оно было разряжено. Да. Гораздо. А, да. Бойму мы вытягиваем. Магазин. Магазин. Я могу... маю... Не получается. Снимаем с предохранителя. Точно. Теперь отводим затвор в крайнее заднее положение. Так. Смотрим в патронник. Смотрим, нет магазина. Еще раз убеждаемся, что нет mm -hmm. магазина, да? Закрываем Давай. затвор. Пробуем. Да, нажимаем на спуск. Да. Т.П. Теперь. Тепер. Теперь можем его. Да. Видводимо. Снимаем крышку ствольной коробки правильно, правильно, правильно. Снимаем, кладем, да. так. Возвратную пружину снимаем, кладем и отводим затвор. Лучше за рукоятку заведения вот берем ага. и отводим ее назад. Сила, чуть-чуть силы, да. А -а -а. Да. Видите, у нас же здесь там курок держит Что? ее. Отводим да. назад, да -да, да, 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 да. Все. Кладем автомат. Кладем. Разбираем так. затвор и затворную раму. Проворачиваем, да. Все. Кладем рядом. Е. Супер. Теперь зебраты. Да. Так. Uh, Тут е. Yeah. Не забываем, что там есть позыв, которые должны войти направляющие чуть-чуть назад. Точно. Назад-назад. Оно должно очень легко, и просто туда войти. Все. Е. Когда оно все происходит естественно и натурально, то это самый правильный путь. Никакого насилия здесь ни в коем случае не должно быть. Позыв вперед. Нет, нет, не вошло. Не вошло, не вошло. О, я побачил. Да. Нет, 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 нет. нет. Не вот уже. Вот. Да, все, вошло. Вышло. Вошло. Все. Е. Делаем контрольный спуск. Так. Мы проверяем работоспособность оружия. Майшь. Ну, можно не взводить, да, потому что оно взведено было, да. Ставим на предохранитель. Пойдем оружие. И вот все-таки нормативы сдают в армии до Я думаю, что сейчас в связи с изменением, с резким изменением приоритетов в нашей армии, как бы, да, то я думаю, что сейчас уже нормативы никто не сдает, хотя могу ошибаться. Но то, что как бы уровень огневой подготовки только начал немножко, немножко улучшаться и еще оставляет желать очень, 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 как бы, много лучшего, то, к сожалению, как бы. У нас армія дуже довго була заточена на здання нормативів по зборці і розборці оружию. І практично ніхто не удавлення качеству і ефективності обучення стрільби і обрання з оружием. Я думаю, що у всіх глядачів зараз виникло питання, коли ж вони будуть на швидкість таймером э, збирати і розбирати, міритися. Ми цього робити не будемо. Чому? Наша задача підготуватися к ефективного прийменню оружию. разбирать, собирать автомат на время. Ну, я не знаю таких ситуаций, где необходимо разобрать, собрать автомат на время. Провести первый выстрел на время, да, я могу представить, как бы, да. Быстро перейти из одного положения, с положения стоя, в положение сколь... в кол... стрельбы с колена, либо лежа, я могу представить такую ситуацию. Но где э, нужно быстро разобрать и быстро разобрать автомат, ну, может быть, кто-то подскажет. Я не могу найти такую Доброе. ситуацию. Мы его уже забрали, зрозумели структуру, теперь мы можем стрелять. Так, е, да, теперь ми можемо е, непосредственно переходити к самострі. Супер. А вже завтра у цей же час дивіться продовження програми Курс воїна. У ній про правила, які убезпечать вас від необачного поводження зі зброєю, а також про основи стрільби, які варто знати. Тож програма курс воїна завтра о 18.30.